Всем привет! У нас сегодня 3 позиции и цыганский расклад. Стучит, гремит, у порога стоит, дверь открывает, за порог ступает. Будет 5 позиций. Не 4, а 5. Так, у нас есть Ленорман, у нас есть Таро и у нас есть Кипер. Так что выбирайте, какая система вам ближе, или, как всегда, говорю, смотрите видео от начала и до конца и обращайте внимание на резонанс или пристальное внимание на тот выбор, то есть на тот вариант, который вы выбрали. Ну что, поехали! Итак, стучит, гремит, у порога стоит, дверь открывает и за порог ступает. Смотрим. Первое событие. Ух ты, вот это да. Ну, стучит, стучит. Ну что, перемены в вашей жизни какие-то интересненькие наклевываются, что-то откроется, может быть, некая тайна прояснится, тоже может быть, в вашей или в чьей-то жизни, или с чьей-то жизни. А вообще, может быть, вы даже не планируете, к примеру, какое-то путешествие, дорогу, а может быть и планируете. Вот так. И так может быть. Может, подумываете в теплые края куда-то съездить, отдохнуть. Может быть, не выходило или планировали, ваши планы сорвались были, к примеру. А вот теперь нежданно-негаданно то, что стучит, вот так, может, откроется какая-то внезапная возможность для вас. Поездка, переезд, перелет. Здесь может быть тоже что-то с транспортом, может быть покупка машины, к примеру, тоже совершенно нежданно, негаданно, вот так блеснуло как-то так. Хороший, посмотрю, хороший вариант вам подвернется. Как-то так, что будет как бы жаль пропустить. Ну вот, где-то такая ситуация. Так, стучит, гремит. Что у нас тут гремит? Ключевой вопрос. Ух ты. Вот это да. Во-первых, кто-то может поменять свою даже профессию. Это раз. У кого-то могут открыться новые возможности и перспективы в профессии. Причем совершенно по-другому. Вы можете взглянуть на вашу, как бы, именно профессию, ну, как бы под другим углом. Потом, что самое такое интересное, тут опять вот тут есть некая тайна, и тут как бы у вас ключи в руках, тут открывается, прям открывается, раскроется, откроется и выйдет наружу то, что, может быть, не давало вам нормально жить, существовать. Ну, тут как бы вопросы обмана могут быть. Или лживое какое-то лицо, которое вам отравляло существование, тоже вы можете открыть тайну или, ну, знаете, что-то такое неопровержимое, какие-то факты у вас окажутся, и вы вот так круто повернете разговор, может быть. Вот. При этом
Смотрите, если все-таки по лисе у нас предпринимательская деятельность, то, скорее всего, вы действительно что-то поменяете в вашей жизни и довольно-таки удачно откроете. Может быть, действительно кто-то и предпринимательством займется. А если это вот такой человек, который имел место быть в вашей жизни, то, скорее всего, вы с ним распрощаетесь. Так. Или человек сам тихонечко унесет ноги из вашей жизни. И тут еще может быть, знаете что, тут высшие могут поставить, ну, как бы, защиту в отношении вас, потому что то ли вы уже свой крест донесли, так сказать, то ли отработали вот эти кармические какие-то программы, что-то еще. Но вы высшие посчитали именно так, посчитают. И у вас будет ключ в новую дверь, в новые возможности, а этого человека просто оградят от вас. Он больше не сможет вам покостить. Так, у порога стоит документы, якорь. Тут что-то сработает. Слушайте, тут очень интересный, как бы, рабочий вопрос все-таки. Порога стоит. Интересная работа. Тут вопрос у вас может быть действительно связан с рабочими процессами. Смена места, карьер. Тут не говорится о карьерном, ну, как бы, карьерном росте, а сам вид работы. Когда вы переходите на новый какой-то виточек, и этот виточек вам даст возможность, ну, тут что-то с документами будет связано однозначно. Смотрите, это хлопоты, очень много хлопот. Вот тут, скорее всего, вам просто придется поднапрячься и трудиться, и еще раз трудиться. Ну, это каждодневное, вот так, знаете, смотрите, когда, по сути, столько мелких каких-то поручительств, что ли, или самой работы, когда вам некогда голову, как говорят, поднять, но как-то так. У порога стоит. Но это подписанные какие-то документы. Может быть, еще, знаете что, если это новая работа, испытательный срок, может быть. Или конкуренция, некая конкуренция, поэтому вам надо будет проявить смекалку, вот такую, будьте тоже как бы, ну, хорошую смекалку и трудолюбие, потому что вам могут об этом не сказать, но вы можете быть на этом сроке не одни, ну, испытательном сроке как бы по работе, но все-таки у вас документы стоят на, ну, как бы на подписание. Тут вообще новая работа идет, тут очень интересная новая работа у вас. Работу, которую, смотрите, ну, как бы вы ее афишировать не будете, или вам просто говорят, как бы более, не трепитесь языком, не показывайте, не рассказывайте, да, это есть некий коллектив людей. Тут, ну, как бы договор, может быть, подписание договора, ну, что-то такое стоит в коллективе будет. Может, именно там вам надо будет как бы проявить себя. Ну, поэтому тут очень много о рабочих вопросах. Так, на порог вступает. Вот и ваша карьера. Ха-ха-ха. Смотрите, держитесь. Но сейчас мы посмотрим еще. Ну, тут явно какие-то документы. Так. Ух ты.
На порог ступает, а тут, смотрите, карьера карьерой может быть. А с другой стороны, что самое интересное в вашей жизни, рабочие вопросы, поездки, убирают человека какого-то предателя, который вам всю малину портил, скорее всего, в вашей жизни. Ну, как бы на порог ступает. Тут перемены, счастливые перемены, ну, как бы связанные с сердцем. Это может быть хороший союзник в вашей жизни. Да, хорошие перемены по этому, по, ну, по работе, с поднятием по карьерной лестнице. Уход от изоляции тоже может быть. Если у вас был вопрос какой-то изоляции, то открывается, опять же, открываются как бы перспективы какие-то на более... Ну, или открываются, или вам предоставляются такие возможности, и вы выбираете, вы, скорее всего, выберете именно такие перемены в вашей жизни, потому что это вам по сердцу. И вопрос сложностей, которые вам прикроют, ну, как бы свыше, чтобы вас уже не тревожили, действительно, как бы не тревожили. Потому что вы были какое-то время прям заякорены в этой сложной ситуации, и, может быть, у вас были некие даже убытки по этому вопросу, ну, жизненному, ну, как-то так, вот... изоляции, я имела в виду. Вот открываются двери. У вас открытие дверей. И... Ну что, держите. Тут у вас партнерство, хорошее партнерство однозначно. Хорошее партнерство. И Луна. Ну, смотрите, тут раскрытие любви. Скорее всего, это, ну, Луна говорит, Луна-Солнце. Знаете чего? Это у вас на год решили рассказать. Смотрите, здесь Луна за порог ступает, это где-то месяц, а тут просто определился процесс такой. Это, ну, как бы все-таки год, солнышко. Вот такой период тут у вас показали, у вас тут хороший союз намечается. Тут может быть в рабочем коллективе или в... Тут смотрите чего, тут еще может коллектив быть связан у вас с интернетом. Завяжутся новые знакомства, новые возможности. Знакомства могут привести и к разного рода поездкам, также к созданию союза, понятия по карьерной лестнице. Тут еще очень скрыт такой момент хороший, с чем я, в принципе, поздравляю, кто его ждал, потому что тут у вас откроется линия знакомства, когда вы выходите в брачный союз. Здесь официальное заключение брачного союза, прям просто. Заключение брачного союза. И это для вас, скорее всего, откроется вот ближайший месяц или полнолуние. Вот такое что-то может произойти. Такая полная луна повлияет на вас. Очень интересно. Может, кто-то получит опять сообщение какое-то приятненькое вот по этому поводу. Ну, или откроется такое сердечное общение. При этом, говорю, тут закрывается какая-то совершенно ваша линия, линия испытаний, горести и потерь. Возможно, да, когда вам приходилось еще выкручиваться ну, из положения, применять свою смекалку. Но, говорю, будьте внимательны. Вот тут, когда вопросы работы, это много труда надо вкладывать, и как бы большая смекалка тоже за вами. Вот так нам Ленорман рассказала о ваших состояниях. Переживаете, действительно очень сильно дно колода, переживаете. Тут есть такое. Вот. Тут скрывается мишка такой. С букетом роз. Через приятные удовольствия, но есть это все пока в напряженном у вас. Пока вы в напряженном состоянии. Так, все, двоечки, привет. Так, двоечки, смотрим. Что у вас? Стучит, гремит. 5 позиций смотрим сегодня. Стучит, гремит.
у порога стоит, на порог ступает. О, боже ж ты мой. Дверь открывает, за порог ступает. Говорю 5 позиций, а сама сбилась на 4. Так, 5. Перемены хочу посмотреть, какие перемены. Поэтому 5 позиций. Так. Итак, стучит. Гремит. У порога стоит. Дверь открывает. И за порог ступает. Самая быстрая позиция. Так, ух ты. Десятка камней. Интересно. Интересно. Тут такой род, дерево рода. Ну что? Стучит. Ух ты, у вас тут переживалка такая, переживалка. И чего? По справедливости. Вы знаете, вы настолько испереживались уже, скорее всего, по любовному вопросу, или если вы, смотрите, вне зависимости, в семье вы, не в семье, одиноки, я не знаю, в паре, тут у вас почему-то накал, реально накал, и вы бы хотели разрешить этот вопрос, ну, как бы хотели бы, потому что есть справедливость. Но она говорит, здесь стучит, вопрос стучит, что какое-то время вы, скорее всего, пришлось вам, ну, как бы отдавать кармические долги, возможно, вот так. Поэтому что стучит? Пришла справедливость, вот она лежит, десятка кубков, наполнение, ну, как бы чаши, наполнение эмоционального состояния. Но еще вы в таком состоянии, когда уже даже от этого обороняться, ну, вам уже, вы эти стрелы уже побросали, и сами уходите, уже как бы, я бы говорила, что вам не верится ни во что. Ну, такое унылое состояние. Если это ваше описание, а если брать, что стучит, вот после этого вашего унылого состояния, тут вот десяточка идет, такие эмоции захлестывает. Что-то по справедливости да вами подбросят, что пока как бы, ну, в этой справедливости у нас-то мужчина. Ну, посмотрим. Давайте далее. Гремит. Ого, вот это у вас уныние. Вот это уныние. Ага. Вот это вас накрыло. Вы совершенно не верите, и вы вообще закрыли как бы вход в вашу жизнь, можно так сказать. Вы тащите или тащите все на своих плечах. Так, подождите. Да, Таро, конечно, не хочет, ну как бы не совсем эта система настроена на такие ответы. Смотрите, но при этом, при всем, как бы вам сложно не было, как бы вы не печалились о прошлом, может быть, тут как бы по-разному. Я говорю, вне зависимости, в каком состоянии, в каком статусе вы находитесь. Одинокий вы или вы в семье находитесь, или в паре. У вас нету эмоционального удовлетворения, нету насыщения, нету. Даже если вы, говорю, в семье, ну, как бы сложности у вас, все равно как бы сложности по семейному статусу.
Но гремит тут уже вас обучают при всем при этом, это десятка стрел, но как бы не унывать, а брать все в свои руки и подниматься, и все-таки смотреть в будущее. Может быть, смотрите, чего интересненького. Тут справедливость, здесь, конечно, тройка камней, но при всем при этом... Если вы задумываете, ну вот вам сложно, но вы хотите все-таки вашу жизнь поменять, вы хотите таки наполнить вашу чашу любви, тут скорее вы обдумываете процессы, возможно, на расторжение, к примеру, возможно, но при этом вы думаете, как защитить. Вот тут такая будет позиция, как защитить свое имущество, к примеру. Если у вас что-то случилось неприятное, опять по чашам, в вашей семье, в вашей паре, или если, опять же, вы одиноки, чаша ваша не полна, не наслаждаетесь вы. А если вы в паре, тут можно предположить, что вас очень сильно задело. Тут могло быть, пока точно не скажу, но могло быть вопрос измены, предательства, ну как бы другой, третьего лица, или просто предательство, как бы, знаете, ну не обязательно, что третьи лица, а в каких-то, как говорят, даже в вопросах бытовых, вот человек как не дотягивает. Вот тут разрешение таких, как будто бы вам колокольчик, знаете, звенит все-таки, и вам дают подсказочки. Вам будут давать подсказочки на развитие ваших событий. Хорошо, у порога стоит. А вот она и помощь. Перерождение. И карта силы у нас здесь. Тут знаете что? Тут или консультацию вам кто-то даст хорошую, реально хорошую, и вы поймете, что вы видите свет, вы знаете, куда идти. Тут хорошая помощь идет. Взаимодействие и помощь. Это раз. Для свободных людей тут может быть вопрос того, что вам надо немножечко таки отряхнуться, вставать и начинать двигаться. Ну, как-то так, приводить свою жизнь в порядок. Входить в свою собственную силу, и опять же говорят о том, что сила-то у вас есть. Может быть вопрос отдыха, может. Смотрите, подниматься это раз, если у вас возникает... что вам стучат в двери, звонят, куда-то зовут, не отказывайтесь, поднимайтесь и идите. Это один, как бы, вариант. Вот тут идет такая взаимопомощь хорошая, и вы встряхнетесь. А с другой стороны, сейчас посмотрим, что дальше, но все-таки с другой стороны, может быть, что вы уж очень много как бы заработались или много под напрягом, ну как бы психоэмоционалки. Вам надо немножечко отдохнуть. Так или иначе, может для кого-то просто тупо поспать. Для кого-то даже так. Ну, я, ну, как-то так, не буду говорить о взаимодействии, ну, вот, может быть, просто отдохнуть и прийти в силу. Разрешить, вот здесь будет такое, разрешить себе удовольствие. Вот надо прям это сделать. Так, дверь открывает. О! Ну что? Смотрите, тут влиятельное все-таки лицо. У вас перемена за это время будет. У вас перемена будет около полугода, пока могу сказать так. Около полугода у вас должно поменяться в жизни и ваше состояние. Во-первых, закроются вопросы.
Вот те, которые я объяснила в начале. Если кто-то задумал подавать на развод, здесь только задумка. Скорее всего, вы подадите, потому что тут уж пошел король мечей. Тут как бы человек, который свободен, птичка, полетел, все. Или, ну, то есть в любом бывший, может быть. Кто в одиночестве или вот пары, тут разрешение вопроса. Тут идет мир, король мечей и колесо фортуны. Тут идут перемены для девчонки, для свободных. В вашу жизнь, в принципе, должен постучаться интересный человек. Может, вы познакомитесь с кем-то вот так, когда, ну вот, я перед этим сказала, пойдете куда-то, придете в свою силу. Во-первых, два варианта, две версии. Одни закроют вопросы с бывшим, а другие, ну, у вас как бы идет некая как информация, которая дает возможность вам защитить собственное положение. И вы действительно, ну, как бы будете при силе. Если там разводы, тут как бы такового раздела имущества или еще что-то как бы не видно. Тут, скорее всего, да, будет процесс для вас такой тяжеленной... Тяжеленной стагнации будет, но вы отстоите положение материальное. И, скорее всего, ну, как бы будет меняться ситуация на будущее. Сейчас посмотрим, как бы дальше. Я так думаю, что вопрос немножечко будет... Так, для... Коррелироваться будет и так, и так. Ой, девчонки-мальчонки, кто в одиночестве, ну тут как бы, тут такой путник к вам летит в виде птички. Судьба несет. Так, за порог ступает. Ну, все-таки подтверждается, потому что вот она, туз кубков, и вот она, десятка кубков. Ой, и туз, у вас новая жизнь, и туз камней, туз пентаклей. Смотрите, теперь просто подытоживаем. У вас сложности, в принципе, вот такая психоэмоционалка сложная, действительно. Вы, возможно, даже в некой стагнации уже находились. И если брать от процесса самого быстрого, да, вы подзависшие. Вы это, в принципе, 12-й аркан, но вы как бы в отражении каком-то, вы как будто бы в коконе иллюзий оказались. А вам надо увидеть чистоту, и вы на эту чистоту выходите. У вас тут, в принципе, может быть еще очень интересно, если брать вот от этого процесса, то человек... Новое знакомство может вас взбодрить. Человек, к примеру, тут уж для всех, и для одних, и для других проходит новое знакомство, новая любовь, новое знакомство, которое за полгода повернет полностью вашу жизнь. И вы, скорее всего, вот это до наверное, месяцев 10 вы закроете эти свои вопросы совершенно, если мы будем вот отсюда смотреть. Может, у вас будет вот... Сложности, потому что, опять же, вопрос вот этого поднятия, воскрешения, перерождения, говорю, настолько, когда вам, ну, вам надо будет, скорее всего, реально, вам предписано, может быть, даже и врачом отдохнуть. Вот где-то так. Шанс от судьбы. Тут шанс от судьбы вам дается человек в вашу жизнь, который поменяет вообще ваше, ну, как бы мировоззрение.
Да. Ну, потому что вы долгое время были в таком, как бы, процессе, что для вас было сложно, что ли, знаете, отважиться. У вас как будто бы все было уже в руках, вот все. Вот это, знаете, когда или документы готовы, а вы ему все ходу не дадите. Вот где-то так, приблизительно, чтобы вы понимали. Так, все. Привет, троечки. Прям сейчас сразу почести выдала колода. Так, стучит, гремит. У порога стоит. Дверь открывает, за порог ступает. Берем 5 позиций, так как хочу посмотреть на перемены в вашей жизни, на более как бы длительный период. Смотрим от стучит, от дальней позиции и приближаемся к самой первой. И уже по ходу. Так, стучит. Стучит. Гремит. У порога стоит. Дверь открывает. За порог ступает. Ух ты! Ну, ладно, может быть, вопрос быстрых денег для вас актуален. Заработка, поиск работы, может быть, прихода какого-то, подарка. Ладно, смотрим. Такие карта почести хотели, и начинается расклад. Ладно, начинаем все-таки отсюда. Тут это вдалеке все-таки стоит эта позиция, но вы получите хорошую награду. Тут после тяжких, очень сложных каких-то проблем, расстройства в вашей жизни наступят перемены. Будут хорошие перемены. Почести для вас после сложного процесса жизненного. Гремит. Возможно, мужчина, который... Ох ты! Возможно, мужчина, которого вы... Или вы ждали, или ждали известия от этого мужчины, может быть, хороших известий. Тут придут какое-то сообщение. Ну вот, что-то в этом роде. Ну, может быть, и с деньгами связано, но здесь уже выпадает и мужчина, и женщина, притом ребенок. Смотрите, здесь может быть и новое знакомство. Здесь могут быть человек, который вам уже знаком, но который протягивает руку помощи, и ваши проблемы просто-напросто уменьшаются. Вот как-то так. Уничижение ваших проблем, вы уходите от этих проблем. Но вот на вопросе чуть-чуть как бы ближе к настоящему моменту, вот вы выходите в такую ситуацию. Так. Ладно, у порога стоит. Ой, у вас тут сложненькие. Процессы у вас тут сложненькие. Ну, смотрите, потому что у вас может быть вопрос уединения, у вас вопросы одинокого дома, комнаты, сложное, как бы, сложное самочувствие, болезни или болезни, ну, как бы, родных, близких, или, ну, кого-то все-таки, за кем вы ухаживаете, тоже могут быть. То, что, ну, это как вас одиночит, к примеру, по такой причине. Тут еще вопрос, как будто бы... Сейчас мне надо открыть.
Интересно. У вас тут разборки, смотрите, стоят разборки. Но они для вас сложные, это для вас новый путь открывается. Тут, возможно, то ли судебные дела какие-то, то ли... Но вы почему-то подумаете, что вас как обокрали. Обокрали, оболгали, принесли вам ущерб, и вы даже, ну, как бы уединяетесь, ни с кем не хотите разговаривать. Все вот это вам сложненько, но это перемены. Это перемены для вас, причем по фортуне. Тут вы даже думаете о том, что вас судьба обманула. Ух ты, это тут и работа, тут что-то с работой. Дверь открывается, порог ступает. Карта бланки женщины, мужчина, работа. Как-то странно, тут ожидание. Мужчина. Или обновление, или новый виточек. И тут как-то такое хороший дородный мужчина. И тяжелая какая-то надомный труд у вас. Смотрите, вы тут по какому-то вопросу... Вот это надомный труд. Это явно человек, который работает дома. Скорее всего, тут не по-другому. Или у вас так обстоятельства складываются, да, что вам приходится, ну, сложности тут идут, и вам приходится, ну, как бы, то ли подрабатывать, то ли, ну, что-то связано с домашним состоянием. Тут вы... Тут как будто бы вы недооценены, то ли вы вкалываете дома, понимаете, не видят вашего труда, какая-то такая ситуация. Тут какая-то бытовуха, тут взрослый человек, может быть, вы то ли за кем-то, говорю, смотрите, считаете себя обделенными, может быть и так, может есть какое-то воровство, ну как, оно выглядит как воровство, недооцененный труд, вы не видите в этом как бы некой справедливости, тут как бы коллектив, все-таки коллектив таких близких людей. Тут идут изменения по этому поводу, хорошие, как бы судьбоносные изменения. Будет выяснение, почему тут как-то, тут, в принципе, много фигурных карт. Сейчас. Дом. Все равно дом. Это мужчина имеет, смотрите, карта бланки женщины, точно, это мужчина, тут вообще два мужчины выходят. Один очень взрослый, другой, ну, как бы, чуть помоложе. Фу, и вопросы какие-то такие... Тут женщина, смотрите, какое-то нехорошее влияние, ну или взрослый мужчина, и здесь все-таки болезнь, и женщина как привязана к этому состоянию, ну тут конкретика какая-то, просто конкретика. К этому она, что ли, чувствует себя как бы где-то обделенная, тут не совсем хорошее самочувствие при этом, при всем, но на дальнейшее это все дома, работа тоже каким-то образом на дому. Не могу сказать, тут, ну, фортуна изменения, ну, как бы по фортуне, и пустая комната, ну, тут какой-то выигрыш. Конкретные деньги, большие деньги, малые деньги, нужда в деньгах, какая-то нужда, ух ты, и подарок теперь, нужда в деньгах,
была, теперь какой-то выигрыш. Может, вы согласились на какие-то подработки. Это как выигрышем шло, ну, как бы идет вам, потому что мы идем сюда. Но смотрите, в любом случае у вас почести за вот этот проделанный труд вы получите хорошие перемены. Ваша дорога идет к этим переменам. Вы уйдете от этой плачевной ситуации, хотя она вас измотает, ну, как бы до нельзя. Называется, вы даже на каком-то этапе вот некой справедливости, вы ее то ли не усекаете, то ли не видите, то ли уже взмолились: Господи, где вообще она, где эта справедливость или где это вы. Это на где-то вот этом процессе, что у нас здесь было. Так, а то я доложила и теперь думаю, дверь открывает, вот. Поэтому тут могут быть, опять же, законные контракты, законные дела, что-то связано с разводом или с оформлением документов как в одну, так и в другую сторону. Тут есть болезнь, тут закрываются эти возможности по старшему мужчине. Тут, возможно, этот мужчина как бы болел, и вы тут женщина все-таки при ожидании, может быть, вы ухаживали. Может быть, вам палки в колеса вставляли, потому что опять связано с каким-то другим мужчиной, но который, ну, потому что вы просто... Ну, закрытая ситуация, вы тяжело работаете. Вот так, ну, совершенно закрытая ситуация, понимаете? Вот вы себя ощущаете загнанной в такой угол, из которого вы не понимаете, как вам выйти. Опять же, вы думаете о том, что вас реально выходит как обворованное время. У вас как пустая комната, пустое пространство. Вы хотите обновления. Вы то ли ждете известия от какого-то... Смотрите, если это вообще любовный вопрос, все-таки любовный вопрос, старший и более младший мужчина может проходить. А с другой стороны, если это, ну, ваш родственник или еще какие-то такие, то один вам, ну, как бы... поперек дороги, а второй вы как бы ожидаете некую как подмогу от другого человека. Ну вот, и тут как бы вопрос такой, а ну-ка. Ну вот, она, в принципе, эта карта и лежала на... Тут то ли дорога разъединяет все-таки... Дальние путешествия, перемены и все-таки пара. Тут все-таки пара. Тут пара на расстоянии. И смотрите, да, это может быть связано как напрямую с деньгами, может быть связано. И с этим человеком, и с решением бумажных вопросов, бумажная волокита. Ну, то есть сложненькие. Здесь как бы тут прям через суды какие-то. Опять же, может, вы будете подавать, ну, в зависимости, говорю, может, оформление документов. Ну, потому что здесь сложненькие карты выпадают, потому как бы насколько фортуна. Ну, скорее всего, чуть меньше года. Чуть меньше года. Ну и вот ваш мужчина. Карта бланки, ну, как бы соединение тут или помощь. Как-то так. Ух ты. Ой, вот такие у нас эти позиции. Ну, тут, смотрите, тут очень конкретно отсыл, в принципе. Если это не имеет к вам никакого
ну, как бы не притягивайте это к себе, ну, как бы к себе, посмотрите другие варианты. Потому что здесь есть как бы то ли страдающий человек, когда женщина привязана, прям привязана к бытовым проблемам, или из-за денег, или за здоровье, ухаживание, вот такое что-то. Ну, привязана прям, никак не по-другому. Ну, или ей надо решить вопрос, что-то с деньгами связанное, вот. Поэтому говорю, ну, а потом все, новые горизонты, дальние горизонты, возможно, даже некий переезд. Может, вы хотели куда-то переехать, все-таки подтверждается, да, изменения, поедете. Тут, если дорога, то вы сможете как бы двигать, переезд даже какой-то. Новые горизонты у вас открываются. Тут вообще, в принципе, если суммировать, третий вариант, очень сложное какое-то обстоятельство, где человек был закрыт как в коробке просто, по тем или другим, но он закрыт. И вот где-то около года должен процесс как бы этот разрешиться, и на помощь, тут именно что на помощь приходит, ну, как бы другой человек. Ну, фортуна, все. Держите еще фортуну. Все, счастья вам, любви, всего наилучшего и до новых встреч. Пока-пока.